Hello, it's my honor to be here in Ukraine. Здравствуйте, для меня честь сегодня быть в Украине. I've been traveling around the world to Australia and Asia and now through Europe to talk about the end of animal farming. Я путешествовала по миру, по Европе, по Австралии, теперь я здесь, чтобы поговорить о конце промышленного животноводства. So, my perspective here is coming from this organization, Sentience Institute. Я представляю перспективу этой организации Sentience Institute. Yeah. Институт Сентиментації. We're broadly focused on finding the most effective strategies to expand humanity's moral circle. В целом мы сосредоточены на поиске стратегий для расширения моральности человечества. And the biggest frontier of that right now is the issue of animal farming. So that's where most of our research is today. И самый большой фронт деятельности это, собственно, промышленное животноводство, на котором мы сосредоточены. So our approach is that of effective altruism, which I know you'll hear a lot more about tomorrow. Наш подход называется эффективный альтруизм, о котором, как я знаю, вы много завтра еще услышите. It's the strategy of asking the question, how can we use our resources to do the most good? Это стратегия, которую можно сформулировать в вопросе, как мы можем использовать наши ресурсы, чтобы сделать как можно больше хорошего. And a lot of this involves looking at history, looking at previous social movements and technologies to inform our activism today. И во многом это прежде всего о том, чтобы оглядываться назад на истории движений и учиться, что из этого мы можем взять и, собственно, использовать сейчас. So first, I want to look back on the history of factory farming. И сейчас я предлагаю вам взглянуть на историю заводского фермерства. So factory farming emerged in the beginning of the 1900s in the United States. Промышленное фермерство зародилось в начале 20 века в Соединенных Штатах. So the United States had an increasingly urban population, but they tried feeding it with a rural food system. В Соединенных Штатах городское население как бы все больше и больше возрастало, но кормить его пытались за счет сельского хозяйства. Спасибо. There weren't enough animal products to feed this growing urban population, so we saw the advent of factory farming. И таким образом, со временем это сельское хозяйство не смогло поставлять достаточное количество еды для того, чтобы прокормить все это огромное население, и так зародилось, собственно, промышленное фермерство. In 1910, there was actually a national meat boycott. И в 1910-м даже произошел мясной бойкот. And then when 1914 happened in the World War, we needed to provide a lot more food to feed the troops. А потом в 1914-м началась Первая мировая война, и нужно было еще больше еды, чтобы прокормить все эти армии. So many people think of the first factory farm as Mrs. Wilmer Steele's broiler house in 1923. Многие называют первые, собственно, промышленные фермы. What was it called? Mrs. Wilmer Steele, someone's name, broiler house. Mrs. Wilmer's, короче говоря, фермерский дом Mrs. Wilmer's. Это было в 1923. So in 1923, she had around 500 hens per flock. И в этом году у нее было около 900 кур. And then by 1926, she had over 10,000 per flock. Вот, и к 26-му году у нее уже было 10 тысяч. So the other big bit of context we need is the activism that's been used in the farm animal movement.
И еще одна часть, которая нам как бы нужна, это активизм, который происходил вокруг фермерского движения. So a lot of it can be summed up with this image. И подсуммировать его, в принципе, можно вот этой картинкой. So you see that they have a go green, go vegan approach, asking for people to change their own diet. Это такой подход, становитесь зелеными, становитесь веганами, который просто убеждает людей поменять свои пищевые предпочтения. You can also see that there's a focus on images of scantily clad women, naked women. Ага, и тут очень много, собственно, приковывается внимание к голым женщинам, объективация. This is an example of a focus on getting lots of attention for the issue. Это, в принципе, иллюстрирует подход того, как привлечь много внимания к этому вопросу. Even though that's come at the cost of the reputation of the movement. Cost. It's created challenges for the reputation. Несмотря на то, что как бы это создавало трудности для репутации движения. And then we have not only had activism, but also food. И у нас есть еще не только активизм, но и, собственно, еда. But similarly to the activism, this food has focused on only specific consumers. И точно так же, как и с активизмом, эта еда как бы сосредотачивается, имеет целью совершенно определенную группу потребителей. So we've created food that's catered towards the people who want local, organic food. То есть у нас есть еда, которая как бы производится для людей, которые хотят местные органические продукты потреблять. Even though most people don't want to eat this kind of veggie burger. Несмотря на то, что очень многие люди не хотят вообще-то есть вот такой вот вегетарианский бургер. So now I want to talk about where we're going. И куда мы, получается, стремимся с этим всем? A big part of that is improving the food. И значительная часть этого как бы вопроса заключается в том, чтобы улучшить еду, качество еды. So this is the Impossible Burger, which is made entirely from plant ingredients. Вот это как бы бургер, который изготовлен полностью из растительных компонентов. And it's catered towards the general public, the people who want to consume meat or animal flesh. И он как бы производится на широкую публику, на людей, которые хотят потреблять мясо животных. And this is the kind of food that can change the entire food system, not just the minority who want local or organic produce. И это еда, которая как бы позволит изменить диеты гораздо большего количества людей, чем просто тех, кто хотят потреблять органическую еду. It's even made with heme. So with heme, which is like hemoglobin in blood. I don't know. С гемоглобином? Yeah, it's a part of blood that gives it the iron or metallic flavor that you have in red meat. Да, она даже специально содержит гемоглобин, который в большом количестве содержится в мясных продуктах. And by having that, you're able to satisfy the carnivores in the population. И, собственно, производя это, можно удовлетворять запросы целой популяции людей. Хищнические запросы. Additionally, you have products like Omni pork. Omni свинина. So this is made from soy, shiitake mushrooms. Она сделана из сои и грибов шиитаке. It has rice and pea protein. Рис и гороховый протеин содержит. So it's targeted at East Asian consumers who want a different product than just the American burger. И, собственно, делается она для азиатских потребителей, которые хотят как бы какие-то другие продукты, а не традиционный американский бургер. So recently, when I was in Hong Kong, they see the Western plant-based foods, but that's not what's fitting into their culture, into their diet. Я был недавно в Гонконге, и там, I'm sorry, Yeah, so this is targeting the East Asian culture.
Ну, короче говоря, эта еда производится на восточноазиатскую культуру. And so much of what people choose to eat is not just based on having tasty food or ethical food, but on having food that's exactly like what they've been consuming. И то, что, собственно, люди хотят есть, это должна быть еда, которую они привыкли есть. Она должна быть похожа на традиционное для них блюдо. So a big sign of progress and that the world is changing for farmed animals is the interest from investors. И большой признак прогресса в том, что действительно люди хотят чего-то другого, это заинтересованность в этом всем инвесторов. So for example, Tom Hayes, who's the CEO of the world's second largest meat processor, например, вот Том Хейс, который как бы является исполнительным директором второго самого крупного производителя мяса в мире, he said, он сказал, что растительный протеин растет быстрее, чем животный протеин, и для нас мы хотим как бы идти вровень с интересами потребителя. Продажи. And Tyson Foods has now invested in companies like Beyond Meat. И вот, собственно, они сейчас инвестировали в такие компании, как Beyond Meat, которые производят. So historically, the movement has tried to reinvent the food industry. Таким образом, исторически движение старалось переизобрести пищевую индустрию. But with this new technology, we can instead take these protein companies and just have them switch from animal-based protein to plant-based protein. И с этой технологией мы просто можем взять компании, которые так производят еду, и переключить их с производства мясного протеина на производство растительного протеина. This is much easier to do. Это гораздо проще сделать. So next, Bill Gates called this the future of food. Билл Гейтс назвал это будущим еды. Which is so exciting because he's seen as a tech innovator, as a leader in Silicon Valley. И это очень хорошая новость, потому что в нем видят лидера Силиконовой долины и технического прогресса. Finally, Richard Branson of the Virgin Empire said, Ричард Брэнсон Virgin Empire сказал, что я верю, что через 30 лет или около того нам больше не нужно будет убивать никаких животных, и что все мясо будет или как бы чистым, что значит базироваться на растительном производстве, и по вкусу оно будет таким же, как мясо, и намного будет полезнее для всех. So the interest from these technology leaders is a big reason for optimism. И, собственно, интерес этих лидеров технологий – это очень хорошая новость для активизма. The really promising thing is that if we want to end animal farming, it doesn't have to be the end of meat. Это отличная новость, что если мы хотим прекратить промышленное животноводство, это не обязательно будет означать как бы конец вообще мяса как такового. So you might have noticed that Richard Branson said something called clean meat. Вы могли заметить, что Ричард Брэнсон употребил такое выражение, как чистое мясо. This is actual animal flesh that's not made from plants, but instead from animal cells. Это самое настоящее мясо, но оно сделано не из плоти животных, а из клеток животных. So there are two steps of this process. В этом процессе две стадии. First, you take a small sample of cells from an animal, like through a biopsy. Сначала с помощью биопсии берется как бы маленький образец клеток у животного. And then you put those cells in a big cultivator like this. И потом эти клетки помещаются в такой большой культиватор. So inside, the cells are mixing with the same things they'd have inside an animal's body. И внутри него эти клетки смешиваются с теми же самыми веществами, которые содержатся в теле животного. So what you're doing is you're taking meat and you're separating it from the animal. Таким образом, что здесь происходит, это то, что берется мясо и отделяется от животного. And this is so powerful because many consumers don't want plants
they want actual animal flesh. И это действительно очень сильный аргумент, потому что многие потребители не хотят растений, они хотят настоящую как бы плоть. So I can talk more about this technology in Q&A if people are interested. Я могу больше рассказать об этой технологии, когда мы перейдем к вопросам, если вы заинтересованы. But basically there are 4 components of the technology. Но вообще технологии как бы 4 основных компонента. Cell lines. Клетки. Scaffolding, so a structure for the cells. Ага, структура для клеток. What you feed the cells, the sugar and other nutrients. Поживні речовини для клеток. And then the cultivator, the big tank that you put it all in. И потом, собственно, резервуар, культиватор. One myth in the vegan community is that you have to use fetal bovine serum. You have to use the blood of animals. Ага. Один из больших мифов, существующих в веганском комьюнити, это то, что The blood of animals. ага, что это то, что как бы необходимость в крови животных. But this is actually a misconception. Но это неправда. Because while it's used in biomedical research right now, потому что согласно биомедицинским исследованиям на сегодняшний день, it's extremely expensive and impractical, so it won't be in the final product. Это очень дорого производить, to like make blood. You won't need blood. You won't need animals. Кровь не нужна, это будет слишком дорого. Yeah, in the end this will be производстве. In the end this will be an animal-free process. И в конце концов это просто будет процесс без животных происходить. So for the rest of the talk, I want to go through a roadmap to the end of animal farming. И остаток своего выступления я посвящу как бы дороговказу, дорожней карте о том, как нам прийти, как нам спланировать прийти к концу промышленного животноводства. So this is a really challenging topic because we're trying to look years and decades into the future. Это достаточно сложный разговор, поскольку мы сейчас пытаемся заглянуть в будущее на годы и десятилетия. But it's really important as a strategic and effective movement to be thinking in the long term. Но это очень, для, собственно, эффективного и стратегического движения действительно очень важно как бы видеть вещи в долгосрочной перспективе. For example, Direct Action Everywhere, which I know spoke at this conference, set out a 40-year roadmap. Например, на конференции прямого действия я представил план на 40 лет вперед. So if we want to have productive debates and discussions, we need to be thinking about our long-term strategy. И поэтому для продуктивных дискуссий нам нужно действительно думать о долгосрочной стратегии. And of course, we'll disagree on the specifics, but it will facilitate a productive and healthy movement. И, разумеется, мы будем расходиться мнениями в каких-то деталях, но в общем и целом это, наоборот, послужит консолидирующим фактором. So I think the first big component is going to be welfare reforms. Я думаю, что первым большим компонентом будут реформы благосостояния. So as you've heard about at this conference, a lot of animal advocacy organizations have been built through things like cage-free eggs. Очень многие защитные организации строились вокруг кампаний по отказу и запрету клеток. This is an important tool for reducing suffering. Это очень хорошее средство для как бы того, чтобы снизить страдания животных. But it also builds capacity for the movement. Но это как бы в то же время это наращивает мощность движения. It helps increase income. More donors want to give to the movement. Это помогает повысить доходы для движения, потому что очень многие доноры начинают давать деньги. It inspires activists who can see concrete victories. Это также вдохновляет активистов, которые видят конкретные победы. And it helps form connections with influencers like journalists or politicians. И это также помогает сформировать связи с журналистами, политиками и другими влиятельными людьми. Another big component of this stage is technological development, as we discussed. Следующий важный компонент, это то, о чем мы как раз только что говорили, это, собственно, технологическое развитие.
This also includes regulation of the technology. Ее нужно... Речь идет о как бы регуляции определенной технологии, ее настройки. So, for example, if the animal agriculture industry tries to stop this industry before it starts, например, если нынешняя животноводческая промышленность захочет как бы воспрепятствовать вот этим вот внедрением до того, как они, собственно, начнутся активно. They might be able to do that because of the power the industry wields over government. Они смогут это, они могли бы это сделать, потому что как бы они имеют определенное влияние на правительство. We're also going to be planting the seeds of the public conversation at this stage. На этой стадии также очень важно поднимать какую-то общественную дискуссию на эту тему. Which brings me back to what we discussed in one of those first slides with the Go Green, Go Vegan message. Что возвращает меня назад к одному из первых слайдов, там где были две девушки Go Green, становитесь зелеными, становитесь веганами, плакаты держали. Namely, I want to argue that we should avoid gimmicks. Gimmicks? Seeking attention at the cost of reputation, like sex sells or naked women. Понятно. Мы должны в целом как бы избегать таких ходов, которые как бы плохо влияют на репутацию, например, использование объективированных женщин. While these help people pay attention and listen to animal rights messages, they create harm for our reputation. Несмотря на то, что они привлекают внимание, и как бы люди смотрят на это и читают посыл, который там есть, это стоит определенных репутационных потерь, такие ходы. Some other examples are publicity stunts, animal costumes, or focusing on celebrities and trends. Еще другие примеры всего этого — это там как бы няшные костюмы животных, привлечение внимания на всяких знаменитостей, модные тренды. And while it's important that we utilize these to some extent, like celebrities, we shouldn't put too much of a focus on it. И несмотря на то, что это тоже важно, как бы использование знаменитостей, это не должно быть основным как бы ручьем. For example, if the vegan movement is heavily associated with celebrities, например, если веганское движение очень сильно ассоциируется со знаменитостями, this can lead people to perceive farmed animal issues as being a trend or a fad that's going to go away in a few years. Люди могут воспринимать это как некий модный тренд, который там через несколько лет уже не будет модным. And again, we need to be thinking in the long term about how do we build a sustainable and productive movement. Но, как я уже сказал, мы должны как бы мыслить в долгосрочной перспективе о том, как нам построить сильное движение. So now to stage 2, which is the really high point, the revolution of the movement. Я перехожу ко второй стадии, это высшая точка, апогей, революция. So while I just talked about how great welfare reforms are, I do think that they're going to fail. Несмотря на то, что я только что распространялся о том, как хороши эти реформы благосостояния, я думаю, что они не пройдут, потерпят поражение. Namely, as many people in this room know, when you're using sentient beings as raw materials or as forced labor, you're inevitably going to get huge ethical issues. So there's a inevitable cruelty and harm when you're using animals. Когда вы используете животных, это так или иначе неизбежно влечет за собой жестокость и страдания. And attempting welfare reforms will help the public realize what we all in this room know. Вот, и подобного рода реформы благосостояния животных как бы помогут более широкой публике осознать то, что мы все, находящиеся здесь, уже и так знаем. Additionally, we're going to have an urgency with the movement as we see increasing natural disasters and the climate warming. К тому же, как бы мы столкнемся с неотложными проблемами при построении движения, такими как
климатические катастрофы, которые нас ждут вскоре. People will be driven to oppose animal agriculture just out of their own self-interest. Люди будут мотивированы противостоять промышленному животноводству просто потому, что ну, как бы это на них влияет тоже очень конкретно. At this stage, we're going to see early adopters and an early majority of people adopt animal-free food. И на этой стадии мы будем видеть, как The early stages of, well, yeah. То есть все больше и больше людей будут начинать отказываться от животных продуктов. Это будут первенцы такого подхода. Yeah, so this is a famous social science image called diffusion of innovations. Это довольно знаменитая схема из социальных наук. Какая-то кривая. Распространение инноваций. Нормально. Распространение инноваций. Спасибо. It shows the different types of people who adopt a new trend or a new technology at differing rates, at different stages. Это показывает различные группы людей, которые начинают какие-то практики использовать на разных стадиях по мере развития процесса. So, for example, if you're vegan right now, you're in the innovator stage. Например, если вы веган уже сейчас, то вы находитесь в группе инноваторов. And it's important to remember that the people on this side are very different than the normal population. И нужно как бы помнить, что люди в этой группе очень сильно отличаются от большинства популяции. So at this point, because people are changing their behavior, they'll also be changing their attitudes. Таким образом, потому что люди многие меняют свое поведение, свои практики, люди будут менять также свои отношения. When people no longer eat animals 3 times a day, they're then free to consider the rights of animals. Когда люди больше не будут есть мясо, они начнут постепенно задумываться о правах животных. One reason you get such big and rapid change at this stage is because of this cycle, the cyclical effect. И почему это будет так происходить? Это такой себе циклический эффект. So attitudes are affecting behavior, which then affects attitudes, and behavior, you get really rapid change. Подходы изменяют ваше поведение, потом поведение еще влияет на подходы и так далее, и так далее, и так далее. Additionally, at this stage, you're going to see a focus on changing institutions. На этой стадии также будет большой фокус на институциональных изменениях. So concretely, that means changing governments, companies, and non-profits. То есть изменение правительств, изменение корпораций и изменение НГО. So to give some concrete examples, this is like saying we need to end animal farming instead of just go vegan. Таким образом, чтобы проиллюстрировать это, можно просто взять две фразы. Институциональное изменение – это нужно остановить промышленное животноводство, в то время как индивидуальный подход – это становитесь веганом. And there's a lot of evidence that having more of an institutional focus will lead to more success as a movement. Есть довольно много доказательств, что как раз переход к институциональному подходу в противовес индивидуальному действительно приведет к гораздо большим успехам для движения. So to give a few examples, first, there's a ton of historical precedent for institutional change. Во-первых, есть очень много случаев уже в истории, которые показывают нам институциональные изменения. So I know of virtually no social movement that succeeded with the heavy individual focus of the farmed animal movement. Я не знаю ни одного общественного движения, которое бы пришло к успеху, используя индивидуальный подход. Additionally, institutional change can help people feel angry and outraged at the farming of animals. К тому же, люди начинают испытывать гнев и возмущение по отношению к промышленному животноводству. So with the individual focus, instead of people feeling
outraged at factory farming, for example, they feel defensive. Ага. So an individual focus makes people defensive. Да, еще подобные индивидуальные подходы скорее как бы заставляют людей защищаться. So we've all talked to somebody who just reacted to a go vegan message by bringing up all sorts of irrational arguments. Можно как бы подумать о человеке, которому только что сказали «становись веганом», и он просто в ответ на это выдаст очень много всяких иррациональных аргументов. Similarly, applying social pressure and talking about collective community action can inspire people to make changes. Точно так же социальное давление, то есть коллективное давление, говорение о том, что как бы коллектив в целом несет ответственность, мотивирует людей задумываться об этих проблемах. So, by 2050, I think the majority of meat, dairy, and eggs in high-income countries will be plant-based or cell-based. Я думаю, что к 2050 году большинство мясных, молочных и яичных продуктов в странах с высоким уровнем дохода уже будет производиться вот так. And then from this point on in the movement, there's going to be a ton of momentum for further change. И вот на этой стадии уже будет достаточно много как бы шансов для дальнейшего развития движения. So at this stage, you'll see the late majority driven by the momentum of society. На этой стадии мы будем видеть уже значительное большинство, мотивированное. So, no, it's good. Do you want me to reset? Yeah, please. So at this stage, you'll see a late majority of people, so people who wouldn't earlier adopt these foods, do it due to momentum. То есть исторический момент как бы будет мотивировать еще более значительное как бы большинство людей, которые до этого на более ранних стадиях не осознавали, но не стали, короче, не изменили свои пищевые предпочтения. Исторический момент уже будет заставлять их изменить их. So these people are more motivated by the labels on food or the default option. И вот эти главная мотивация как бы в пищевых предпочтениях этих людей будут лейблы на продуктах и как бы уже присутствующие опции, из которых можно выбрать. You might have some challenges at this stage when we try to create international change. И тут будут возникать трудности при попытках как бы вывести это на глобальный уровень, международный. For example, you could see conflict between countries, even trade wars. Можно спрогнозировать, что между странами могут быть конфликты или даже торговые войны. But overall, if we've planted the right seeds of the public conversation, I think we can build a global movement. Но я думаю, что если мы правильно построим публичную дискуссию, то нам удастся достичь также глобального успеха тоже. So next, we're going to just have the follow-through and a full globalization of animal-free food. Таким образом, мы придем к полной глобализации неживотной еды. At this point, thanks to rising incomes and global infrastructure, every region of the world will adopt plant-based food. И на этой стадии, благодаря растущим доходам, вся планета будет питаться неживотной едой. You'll see even more attitude change, like discussions of anti-speciesism and personhood and bans on animal exploitation. И войдут в мейнстрим такие дискуссии, как спешизм, то есть дискриминация по виду биологическому. Вот, я думаю, что personhood — это про то, что у животного есть индивидуальность, какой-то характер и так далее, и также войдет как бы в мейнстрим дискуссия о запрете эксплуатации как таковой. So at this point, you'll see a lot of celebration by the movement itself,
And then a lot of animal sanctuaries taking care of the farmed animals who are no longer on farms. И на этой стадии будет много успехов и празднования, и также очень много санктуариев для животных, которые были спасены от эксплуатации. You'll have a collective guilt as a society by those who participated in animal agriculture. Будет также наблюдаться чувство коллективной вины среди тех, кто принимали участие в промышленном животноводстве. So everyone will start to care for the farmed animals who are still around in the way that people in this room care about farmed animals. И таким образом всех станет заботить и волновать судьба животных в фермерстве, так как сейчас она волнует тех, кто здесь сейчас собрались. So on my first slide, you saw these two chickens. Это мой первый слайд, и на нем две курицы. These are actually my two chickens who live with me in New York City. Эти курицы живут со мной в Нью-Йорке. Their names are Snow and Duala. Их зовут Снег и Дуала. They were rescued from a battery cage farm in California. Они были спасены из фермы в Калифорнии, клеточной, конечно же. But when I'm taking care of them, I'm thinking of the way we're going to take care of animals later in this century. И когда забочусь о них, я думаю о том, как мы будем заботиться о животных в будущем. For example, they have such overactive reproductive systems, laying over 300 eggs per day, per year. Да, например, у них очень сильно перегружена репродуктивная система, поскольку они откладывают более 300 яиц в год. So these two rescued chickens are actually on implants. И вот у этих двух спасенных куриц у них вживлены имплантанты. Which keeps them from laying any eggs, kind of like human birth control. Ну да, это такой типа, боже, контроль, ну то, что у нас контрацептивы гормональные, вот то же самое у них. Which really helps their health, helps their welfare, and also helps them live a lot longer. Это очень повышает их здоровье, благосостояние и помогает им дольше жить. And I'm very excited for the day when we think to care about all farmed animals in this way. И я очень надеюсь, что наступит день, когда мы будем думать обо всех фермерских животных вот таким образом. So I want to end this talk by talking about the future, even beyond the end of animal farming. И сейчас, говоря о будущем и заглядывая еще дальше, за конец промышленного животноводства. So thinking about the way the evolving human-animal relationship will change human morality in general. Я думаю, что такие изменения в отношениях между человеком и животными приведут к расширению человеческой моральности. So I think these are some of the future frontiers of humanity's moral circle. Я думаю, что это вот будущее как бы ориентиры, которые будут включены в моральное поле наше будущее, человечество. You can read them. Future beings. The humans who might exist and might be affected by like climate change. Будущее, люди будущего, жуки, дикие животные и sentience. Искусственный интеллект. Conscious beings. Искусственный интеллект. So like robots who can feel, yeah. These are all kind of science fiction, but I think we shouldn't make the same moral mistakes that people made 200 years ago. Да, это звучит как научная фантастика, но мне кажется, что нам не нужно повторять моральные ошибки, которые люди сделали пару столетий назад. You know, at that point, it was absurd to even consider the idea of animal rights. Потому что на том этапе было бы просто абсурдно даже подумать об идее прав животных. So as farmed animal advocates or animal advocates today, we have a much bigger goal than just helping farmed animals. И таким образом у нас, как у защитников, сейчас наши цели значительно шире, чем просто помощь фермерским животным. We need to expand humanity's moral circle to reach all sentient beings. Нам нужно расширить моральный круг человечества вообще на всех сознательных, имеющих сознание существ. So I want us to do three things.
Поэтому я хочу предложить сделать 3 вещи. First is to keep an eye to the past and think about the successes and failures of historical social movements. Во-первых, смотреть в прошлое, думать об успехах и поражениях защитных движений тогда. Second is to work on the issues of today, like factory farming or like the use of animals for fur. Во-вторых, не забывать о насущных проблемах, таких как промышленное животноводство и производство меха. But third is to keep an eye to the future. Но также смотреть в будущее. To think about the way in which human morality is evolving. Думать о том, как развивается моральность человека. And ensure that we build a better future for all sentient beings. И пытаться построить будущее, которое включало бы всех имеющих сознание существ. Thank you.